Ребята, всем привет! Сегодня воскресенье, неплохая погода. Решил продолжить обкатку и немножко покататься. Есть, конечно, нюансы по аппаратику. Так я пока и не решил проблемы с передней камерой. Она пропускает немного. Но часа на 2 ее хватает, на 3. Вот, и решил проблему пока покупкой вот такой вот штучки. Очень прикольная вещь на самом деле. Камеру уже заказал, она едет, просто еще пока не добралась она до меня. Вот, все сложил. Оп. Вроде все прекрасно, но можно потихонечку трогаться.
Смотрите на этот вид! Надо немножко дать отдохнуть, пусть остынет. Он же еще пока на обкатке. Пусть немножко остынет. Тут прикольный вид, сейчас кое-куда заберемся. Проверено давление, мне кажется, сзади подупало. Че, как дела, котейки? Котят! Это было опасно, ребят. Бля, заеду я туда или нет? Бля, сука, песок. Буду аккуратно перебежками тогда. Получилось, пацаны! Пусть остынет. Вот такая у нас тут красота. Вертодром. Тут такая вот вершинка. Рубеж обороны Москвы под Звенигородом. Конечно, я не очень понимаю, причем тут именно крест, конечно. Ну, да, там, наверное, типа братская могила, все дела, но ладно. На этом канале таких рассуждений я выдавать не буду своих. Просто смотрим на красоту.
Идеально! Пофоткал. Красота. Звуки какие. Какая у нас тут красота. Потрясающе. Тут у нас часто съемки проходят какие-то периодически. Тут одна из реклам МТС, он там на бережку снималась с Нагиевым. Было дело, по-моему, в прошлом году. Мы прям сначала видели, как ее снимали, потом видели на телеке ее. И прям тоже люди кайфуют. Класс. О, серьезно. Ух, ебать. Понятно. Ну, очень контровол. Смотри, какой напротив света. Я думал сюда на мотоцикле заехать как раз. Но не буду, наверное, людям мешать. Снимают. А пацанам посрать. А вон оттуда я приехал. Вон то деревце, где я только что снимал недавно. Тринк, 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 тринк. Пожалуй, в таком виде я лазать не буду. Хотя и очень хочется. Красота.
Если что, заобразим на раз-два. Тут хорошо свежо. Ну, вы понимаете, о чем я, да? Ить. На, со свистом. Бля-бля-бля-бля-бля. Извините, не смог удержаться. Ну, кому не нравится, можете не смотреть, отписываться и... Ладно. Ох, какая красота. Посмотрите. Обалдеть. Вот напрямую я проезжал, когда я подъезжал к этому райончику. То есть я сейчас... Вот там стоит где-то вдалеке в конце дороги, где проходит основная дорога. Стоит мопед как раз. И я вот здесь вот кружочек навернул, поднялся и сейчас пойду обратно. Вон они, трейлеры съемочников. Пацаны газуют, нормально. Почти завершил кружочек, уже на подходе. Какая красота, посмотрите. Потрясающе. Ох, явно что-то на подходе. Надо текать домой. Народ кайфует. Ну вот я и закруглил маршрут. Собственно говоря, двигаюсь домой. Все, ребятки, поехал домой. Засекаем время 19:35. Поехали. Там сейчас очень прикольный туман, так, 19:48, засекаем время. Я остановился, сейчас поснимать немножко. Ребят, какая красота!
Вы только посмотрите. Прям туман стелется. Меня прям визор запотевает, и зеркала за него видно. Я думаю, видели, могли обратить внимание. Класс. Я думаю, это было красиво, ребята. По суше. Интересно. Вроде в 45 выезжал, если не ошибаюсь, то полчаса прошло. И это очень хорошее время. Я сейчас еще, может, пойду прогуляюсь, проедусь по райончику, заеду кое-кому. Но полчаса это отличное время. А в машине даже дольше получается, в принципе. Так что всем спасибо, живите долго и процветайте. Напоследок накатал 199 километров, и надо глянуть, сколько бензина. Ну, я бы сказал полбака где-то, наверное. Вон там видно плещется. Еще довольно много. То есть на 300, если чуть ниже перегородки, наверное, вам не видно, то в принципе километров на 300 бензина точно хватит. Это очень классно. Может быть даже на 350. Замечательно. Ну, собственно, такая информация, ребята.